Кипели волны белой пеной, и в ней узором отливал прибой с красою неизменной и страстью силы обжигал. Звенели брызги, упиваясь своей веселою игрой, на струнах будто упражняясь, вставали шумною стеной. И чайки тут же разлетались на кручах, чтоб найти приют. Их крики вновь не раздавались, знать, находили там уют. Deep in the ocean, wild and free, power and passion endlessly, danger and beauty side by side. I want to drown in your tide, crashing and whispering your song. Here in your arms is where I belong. Sometimes you scare me, sometimes you heal, but only with you can I truly